Здравствуйте, дорогие друзья! Мы сегодня с вами отремонтируем замок вот на этих брюках. Начинаем. Снимаем ограничитель. Вот. Впоследствии можно будет его использовать. Берем собачку, в нашем случае семерочка. И пытаемся собрать. Одну сторону поставили. Теперь вставим вторую. Вот и все, молния почти отремонтирована. Теперь осталось поставить или старый зажим, или же зашить. Выправляем усики. Попробуем защелкнуть сейчас. Все, усики руками загнуты. Теперь подожмем сам зажим. Все, замок никуда не денется. Как на заводе изготовителя. Как говорится, гулять так гулять. Видите, оторвано тоже все. Значит, мы с вами тоже все снимем. Разогнем усики. И заменим собачку. Снимаем зажим. Все сняли. Сейчас все подготовим сразу же к использованию. Все выправим. Так. И эту сторону. Все, деталь готова. Теперь снимаем старый замок. Сняли. Будем ставить новый. Ставим вот таким вот образом. Начинаем. Пытаемся просунуть в первую змеечку. Смотрим, что у нас не проходит. В первую просунули. Настраиваемся на вторую. Так.
Пытаемся задвинуть. Что мы видим? Все получилось у нас. Даже быстрее, чем я предполагал. Защелкиваем. Вставляем зажим. Вставили. Теперь аккуратненько его вручную сзади загибаем. Так. Все, загибаем усики, чтобы не царапалось ничего. Так, готово. Смотрим. Все получилось, как на заводе изготовителя. Идеально. Проверяем еще раз. Шикарно. Следующий. Все идеально. Можно пользоваться. Еще 100 лет послужит. Дорогие друзья, продолжаем тему ремонта. Видите, его не сдвинуть даже. Поводок сломан и открывает замок, поэтому будем использовать вот такую вот проволоку одножильную. Сейчас мы ее зачистим с вами. Аккуратненько, не порежемся. Зачистили. Теперь сделаем петельку. Вот такая вот скромная культурная петелька. Попробуем, подойдет нам или нет. Вставляем. Вставили. Все, замок заработал. Осталось просто сделать все красиво. Выгибаем. Соединяем. Здесь придержим щипчиками. И завяжем все это. Вот таким образом. Так. И еще. Вот что с вами получилось. Вот так оставлять это не дело. Все будет цепляться, мешать и портиться. Для этих целей откусим. Вот так примерно. Так. Все, откусили. Но опять, это же снова не дело. Все равно будет что-то цепляться. Одеваем термоусадочку.
и погреем феном. Вот, дорогие друзья, получился у нас с вами поводок для собачки. В термоусадочке, все красиво, аккуратно и функционально. Черненькая, даже не выделяется на фоне.